сотрудниками управления уголовного розыска Одесской области в ходе проведения комплекса оперативно-розыскных мероприятий по горячим следам была задержана организованная преступная группа в составе пяти человек, которая специализировалась на совершении квартирных краж. В ходе следствия было установлено, что данная преступная группа под видом сотрудников интернет-провайдеров в дневное время суток проникала в подъезды домов, где, убедившись в отсутствии потерпевших, проникала путем подбора ключа в квартиры. Также в ходе следствия было установлено, что данные лица передвигались на автомобиле марки Део белого цвета. В ходе осмотра данного автомобиля было обнаружено и изъято инструмент для проникновения в квартиры, а также похищенная граждан, а именно часы, ювелирные изделия, мобильные телефоны и иное имущество. В настоящий момент в отношении данных лиц начато уголовное производство по статье 185 части 3 Уголовного кодекса Украины. Также Авидеопольским районным судом в отношении данных лиц избрана мера пресечения содержания под стражей. Данные лица проверяются на причастность к иным преступлениям, как на территории города Одессы, а также Одесской области.